Десятки молодых спортсменов из Молдовы, Украины и Румынии померились силой, скоростью и умением управлять драгонботом. 15 и 16 августа город принял первый EDBF Junior Super Sprint Cup – европейские соревнования по драгонбот среди юниоров. This is the first Euro Cup Spring for youth, and we are very delighted that it's organized here in Дрокии. Premises here is only newly established, but the organizers, with the help of the politics, mayor and everyone here, they support very much. Спортсмены категории Ю-16 и Ю-18 соревновались на скорость на дистанциях 100 и 200 метров. Pentru cursă, mai multă tehnică și mai multă forță și viteză. Cea mai multă muncă este pregătirea înainte de cursă, coordonarea și rezistența. Республику Молдова представляли в том числе спортсмены специализированной спортивной школы номер 1 из Бельц. Команда заняла второе место в категории Ю-16 в гонке на 200 метров. Мне кажется, самые тяжелые заезды на 200 метров. На 100 метров ты просто старт, и вот практически уже дистанция закончилась. Украинские спортсмены говорят, что международные соревнования дают им возможность проверить уровень своей подготовки и увидеть, как они выступают против соперников из других стран. Мы уже занимаемся довгий час, тренируемся. Відтачуємо своє, так сказати, мастерство. Приїхали показати все, що ми навчилися, як ми навчили дітей. Соревнования в Дрокии являются также своего рода тестом перед проведением международных турниров. Мы пробуем сделать так, чтобы отдельно на уровне чемпионата Европы и мира проводить соревнования только по юниорским категориям. Это один из моментов. Второй из моментов, здесь сейчас проходит генеральная репетиция к последующим организациям других аналогичных чемпионатов небольшими объемами. И это является такой экспериментальный пробный чемпионат. Драгонбот развивается в Республике Молдова уже несколько лет, а профильная национальная спортивная федерация действует с 2016 года. Хотя дисциплина пока не входит в олимпийскую программу, власти рассчитывают, что международные соревнования и успехи молдавских спортсменов помогут популяризировать и развивать этот вид спорта в стране. Inițial, când au început echipa Vulturii să se antreneze aici în oraș, am cunoscut despre faptul că el nu este recunoscut ca gen de sport în Republica Moldova, dar prin munca lor, prin perseverența și prin rezultatele pe care le-au obținut, ei au demonstrat că ei pot fi pe bune recunoscuți ca gen de sport. Дрокия примет и следующий этап EDBF Junior Super Sprint Cup. Соревнования запланированы на октябрь. Организаторы ожидают увидеть на старте еще больше юниорских команд из Европы.